Добрый день! В этом видео мы сравним upscale между NVIDIA Shield TV и upscale телевизора Sony XR83A90J. Как мы знаем, у него встроен дополнительный чип XR, который и делает умный upscale, называемый Reality Creation. Давайте же попробуем сравнить эти две технологии. Немного о том, как я проводил тест. Я устанавливал фотоаппарат Panasonic S5 II перед экраном, включал видеорежим формата 4:422 10 бит и фиксировал выдержку, диафрагму и ISO, чтобы картинка не изменялась. И снимал с HDMI выхода сигнал сразу на карту захвата в формате 4:2 10 бит без компрессии. Но для начала давайте я вам покажу еще разницу обычного апскейла для телевизора LG OLED 77CX. Не буду долго вдаваться в детали, просто скажу, что LG при настройке резкости в плюс 10 немного уступает улучшенному апскейлу NVIDIA Shield TV. Вот если посмотрим наше уже знакомое изображение, то видно, что немного есть разница в резкости. Также на этом изображении на буквах видно, что улучшенный апскейл Shield TV выдает более четкие контуры букв. Напрямую сравнить upscale LG и Sony мы не сможем. Мне не удалось выставить одинаковое расстояние и углы от камеры, поэтому это будет нечестно. Но с учетом всей информации, которую вы дальше узнаете, просто скажу, что upscale LG естественно уступает Sony. То есть даже обычный upscale у Sony выдает более четкое изображение, чем upscale LG. Но, безусловно, все решается настройкой. Если увеличить резкость на LG, например, до 20, то LG будет выдавать уже более резкое изображение. Поэтому всегда, кому мало резкости, ее можно получить на любом устройстве, просто покрутив настройки. Мы же хотим понять, есть ли что-то умное в апскейле Sony, и действительно ли он лучше, чем умный апскейл Shield TV. Поэтому дальше смотрим уже только на Sony и Shield TV. Для начала, у Sony по умолчанию резкость стоит на 50, на значении 50. Минимальное значение 0, максимальное 100. Я провел тест. Разницы в резкости между 0 и 50 нет. Единственное, что меняется, но не во всех случаях, это гамма в средних тонах. При смене с 0 на 50 приподнимаются средние тона, изображение высветляется в тенях. Далее сравним разницу между обычным апскейлом Sony и умным апскейлом Sony, когда Reality Creation стоит на значении 20. Это значение по умолчанию. Думаю, что большинство именно там его будут использовать при таких значениях. Если мы сравним эти изображения, то увидим, что Reality Creation – это действительно работающая технология. Если посмотрим на изображение, то увидим, что на двери у нас появилась фактура, которой нет при обычном апскейле. Посмотрите на ствол дерева, на нем тоже появилась фактура. Если мы проанализируем, что делает эта технология, то можно понять, что она действительно делает анализ объекта и пытается создать объемность на текстурах за счет более агрессивного шарпа с фильтром с большим радиусом резкости. За счет этого выделяются те небольшие линии и точки, которые еле видны на исходном изображении. Смотрите, например, на дверь и на ствол дерева. Видите, на обычном апскейле там видны некие небольшие детали исходного изображения, но они не выпячиваются. А вот если посмотрим на изображение с Reality Creation, то увидим, что там эти детали сильно выпечены. Обратите внимание на серую часть стены и на зеленую. На зеленой текстуры нету, так же как нет на красном и белом зонте. С серой части стены отчетливо видна фактура, которая отсутствует на обычном апскейле. При этом, так как это видео идеальное с точки зрения качества, да еще и статичное, то для умных апскейлов здесь есть где разгуляться. Теперь сравним с тем, что выдал Shield TV в режиме AI Low, то есть умный апскейл на низком. Видно, что Sony сильнее преобразовал изображение.
С учетом, что Reality Creation был равен 20 из 100, то есть это низкое значение фактически, поэтому их можно сопоставить между собой. И здесь явно Sony более агрессивно действует на картинку. Ну а про стену и говорить нечего. На Sony мы реально ощущаем некое подобие объемности текстур. Правда, стоит оговориться, насколько это соответствует реальному изображению в 4К. Давайте сравним с оригинальной картинкой и посмотрим, насколько угадал Sony с воссозданием реальности. К сожалению, я забыл сделать захват при тех же условиях для этого оригинального видео в 4К, поэтому сравним именно с оригинальным видеофайлом. Ну что же, очень неплохо. На исходном изображении действительно примерно такая же фактура на стене и на двери. Можно признать, что XR-чип не зря установлен. Это действительно работает. Но это идеальное статичное изображение. А что же будет на обычном видео, которое имеет шум, размытость и мало реально четких кадров? Ведь мы же помним, что кино – это движение. Там не так много статичных изображений. Тестируем на уже известном фильме «Три идиота». Для начала немного сравнения обычного апскейла Sony и обычного апскейла Shield TV. Изображение почти идентичное. Разницу нужно выискивать, но все же кажется, что Sony с настройкой резкости 50 выдает немного более четкое изображение, чем Shield в режиме улучшенный. Теперь посмотрим на умные апскейлы. Видно, что Sony действительно резче делает изображение. Но при этом на изображении огромное количество шума. Причем, как вы понимаете, здесь уже умный апскейл не может распознать объекты, поэтому просто делает шарп. Это заметно, потому что шум от перешарпа виден на лице и, собственно, везде. То есть он не может распознать и просто шарпит все подряд, причем агрессивно. Я попробовал средствами DaVinci поднять резкость и получил точь-в-точь изображение, как у Sony, применив фильтр шарпа со значением 0.47 к изображению умного апскейла Shield TV. Еще мне показалось, что Shield TV работает более правильно. Видя, что тут невозможно применить умный апскейл, он не пытается перешарпить изображение. Вот в сильном замедлении 1 кадр в секунду сравнение обычного апскейла Sony против его же умного апскейла. Видно, сколько излишнего шума на изображении от перешарпа. А вот я применил Sharp фильтр 0.47 в DaVinci для обычного апскейла Sony. Видно, что разницы теперь между умным апскейлом и обычным нету. Как видим, умный апскейл будет эффективно работать только если может распознать изображение. Иначе его алгоритмы бессильны. А как я уже много раз показывал и рассказывал, редкое видео имеет много статичных сцен. Поэтому наиболее эффективны умные алгоритмы на фотографиях. Еще я проверил умный апскейл на фильме «Человек-муравей». Оно более чистое и резкое исходно. И там умный апскейл Sony не дал почти никакого эффекта, потому что исходное изображение хоть и чистое и более четкое, но также постоянно движется. Какие выводы можно сделать? Чудо не произошло и не могло произойти. Все эти умные алгоритмы будут эффективны только там, где много статичных, малодвижимых кадров. Когда вы смотрите кино, вы смотрите на главный объект в сцене, а он обычно в движении, даже если сам кадр статичный. И умный апскейл сделает там апскейл для этих задних планов, то вы это сильно замечать не будете, так как ваш взгляд будет направлен на главное действие на переднем плане. Но, безусловно, иногда на определенных сценах, где нет движения, умный апскейл сможет дать эффект. Но с учетом, какое количество шума излишнего он создает, когда не может распознать объекты, на мой взгляд, это нелогично использовать. При этом умные алгоритмы NVIDIA, на мой взгляд, работают более правильно. По крайней мере, на низком уровне. Но тоже не всегда. Например, на фильме «Спасение рядового Райана» умный апскейл Shield TV тоже выдает много шума. Но все равно его значительно меньше, чем результат работы умного алгоритма Sony. Причем я попробовал увеличить значение Reality Creation до 100 и честно не понял, для кого сделали такой вариант. Он делает изображение просто несмотрибельным. Но, безусловно, нужно еще учитывать размер экрана и расстояние, на котором вы смотрите кино. Чем меньше экран,
и дальше расстояние до зрителя, тем меньше погрешности обработки будут бросаться в глаза. И даже очень шумное изображение будет вам казаться красивым и очень детальным. Но я уже много раз повторял и буду повторять, что кино это не про резкость. Если вы посмотрите на кинокамеры, которыми снимают кино, даже современные цифровые, например, Arri Alexa 35, которые снимают, наверное, 90% современных высокобюджетных фильмов, то там всегда перед матрицей стоит анти-алиясинг фильтр. Он, кроме устранения муара, делает картинку более мягкой, снижая микроконтраст. Поэтому, на мой взгляд, все эти излишние апскейлы не нужны для просмотра большого кино. Но это моя точка зрения, вы можете поступать как вам нравится. Но все же я советую вам не делать излишне резким изображения. Поверьте, кино это не про резкость. Там другие принципы воздействия на ваш мозг. Ну что же, на этом, пожалуй, все. Спасибо за внимание.